Всем привет, дорогие друзья! С вами снова, как всегда, я, Мистерио. Сегодня это мой первый туториал, как создать, то есть как зарегистрироваться в Kiwi кошельке. У многих пишет пароль, как сказать, пишет пароль, то, что надо не менее 8 знаков, цифр и латинского алфавита. Сейчас я вам это продемонстрирую. Вы вот нажимаете на вот такую вот кнопочку «Создать кошелек». И вот нажимаете, у вас там откроется номер телефона и еще что-то. Вот. Вот, сейчас я даже напишу так. Да, 4, 91. Вот, создаете кошелек, да? И сейчас я вам покажу. Извините, сейчас я это выключу. Так, извините, конечно, свет. Вот. Вот типа. Забыл 7 еще просто. 7. Так, ладно, и вот вы пишете 5, 3, 3, 57. Я согласен. Ой, извините, сейчас поставлю на паузу. Итак, дорогие друзья, мы продолжаем. Извините, конечно, за такой вот. И вот мы видим то, что вот зарегистрироваться. Вот, видите, пароль не должен содержать не менее 8 знаков, цифр и букв латинского алфавита. Мы там пишем, например, вот сейчас я сделал, вот у меня сейчас английский, видите, пароль должен содержать не менее 8 знаков. Сейчас, ну я сейчас зайду на свой Kiwi кошелек и скажу вам, как это можно сделать. Короче, вам надо сначала написать, вот, например, вот цифру какую-нибудь сейчас, 0, вот, например, 01, и там, я не знаю, свой ник, я не знаю, там, вот, например, давай, Кондо. Ну ладно, вот сейчас я вам покажу, вот, опять пишу на свой телефон, 7, да ё-моё, 7, вводим цифры. Я согласен, зарегистрироваться. Еще. Пользователь уже зарегистрирован с таким. Ой. 54, 34, 83. И вот у нас пишет, что пользователь зарегистрировался, потому что у меня есть свой уже этот. И вот, если вы напишите вот так вот, вот, например, 01, так, 01, и, например, Кондо. И вот, и у вас напишут то, что зелеными буквами, что это правильный этот пароль. Сейчас я зайду в свой пароль, ну, свой этот. 5. Кстати, я поставлю на паузу, чтобы вы не видели мой пароль. И всем привет, дорогие друзья, я с вами опять вот, и я вот пытаюсь зайти, у меня грузится почему-то слишком долго. И вот я зашел в свой Вики кошелек. Как вы у меня мало, сохрани. Пишем здесь пополнить кошелек, я не знаю. Вы можете пополнить через свой, я не знаю, через что, я не помню. Через наличные, через банковскую карту, через онлайн или переводы. Я пользуюсь банковской картой, как вы видите, то что у меня 0 этих. И вот. Дорогие друзья, как я вам вижу, если я вам помог, пишите в комментариях, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. А с вами был я, Мистерио Плей. Всем удачи и всем пока.